Знаете, Фрея это как бы истома. Вот когда вы просыпаетесь утром и чуть-чуть нега, чуть-чуть такой кайф, и вот этот вот чуть-чуть, недосомкнутые связочки. Здесь она применяет и Фрея, вот этот вот прием, он очень сексуальный, он очень часто применяется во многих песнях, и как бы он чуть-чуть цепляет, как, знаете, как крючок для зрителя. Если я просто спела или да, крючочек такой, чух,